Сопельки, кашельки– это не страшно. Чаще всего само собой пройдет. Не надо ребенка пичкать антибиотиками сразу в первый день, когда у него начались сопельки и кашельки. Наверняка это просто маленькая вирусная инфекция, которая просто повышает иммунитет вашего ребенка. Больше проветривайте помещение, с ребенком играйтесь и так далее. Чаще всего ребенок даже никак не проявит, даже температуры у него не будет, поняли? Но даже если у ребенка есть температура, вот, все равно не страшно. Ее сбивать мы все умеем. А самое главное, никаких антибиотиков без назначения педиатра.